Добрый день, друзья! Вы в гостях на моем канале «Клоновидные яблони» Рената Исаева. Сегодня у нас очень интересное видео. Вы часто просите меня в своих комментариях рассказать, как же правильно вырастить клоновидную яблоню. И сегодня я вам постараюсь рассказать, как правильно вырастить клоновидную яблоню с момента покупки ее на базаре и до момента сбора урожая плодов. Итак, пункт номер первый – это покупка саженца. Саженец желательно брать однолетний, не двухлетний, не трехлетний. Я беру саженец только у проверенных продавцов на рынке. Ни в коем случае не покупайте в питомниках и по интернету. Ну, представьте, вы покупаете то, что вы в руках не держали и толком не видели. У вас пройдет целый год пустую, то есть жалко не потраченных денег, а жалко потерянного года, когда вам по интернет-заказу привезут не весь что. Нет, конечно же, можно и в питомнике купить очень хороший саженец, но лично я придерживаюсь мнения такого, что лучше брать у проверенных продавцов, которые тебя никогда не обманут. Итак, плавно переходим к пункту номер 2, это когда сажать саженец, весной или осенью. Есть как сторонники, так и противники осенней и весенней посадки. Давайте вкратце разберем осеннюю посадку. Да, в случае осенней посадки мы выигрываем целый год, но здесь есть большой риск. В случае, если будут заморозки зимой, примерно до 25-30 градусов, то саженец может не выжить. В случае же весенней посадки риск минимальный. То есть в апреле, когда мы сажаем саженец, или даже некоторые сажают в мае, заморозков уже не бывает. Однако же многие садоводы-любители все-таки советуют сажать саженец осенью, если вы проживаете в южном регионе. Вот я тоже с южного региона, и у нас очень мягкие зимы, и, казалось бы, сажай осенью и выигрывай целый год. Но опять же, погода иногда преподносит сюрпризы, и не исключен вариант зимних заморозков до 25-30 градусов мороза кратковременных, даже в Астрахани, я помню такие годы. И тогда мы, соответственно, этот год теряем. Ну а для тех, кто проживает в средней полосе, конечно же, необходимо высаживать саженец только весной, ни в коем случае не осенью. Следующий пункт – это место посадки для клоновидной яблони. Стоит учитывать, что большого места клоновидной яблони не требует. Достаточно совершенно ограниченного участка земли. Давайте я сразу буду подтверждать это все примерами из моего сада. Вот клоновидная яблоня, классическая пирамидальная форма. Как вы видите, большого места она для себя не требует. То есть очередную яблоню можно посадить буквально через 40-50 сантиметров от этой яблони. Следующий, 4-й пункт – это грамотная посадка клоновидной яблони весной. В идеале, конечно же, должна быть вырыта яма еще осенью, но если она будет вырыта непосредственно перед посадкой или за неделю до посадки, то ничего страшного. Основное требование при посадке клоновидной яблони весной – это чтобы у нас не происходило заглубление корневой шейки и места прививки. Обратите на это особое внимание. Многие садоводы-любители, к сожалению, совершают ошибку, заглубляют вот это место. Оно уходит у них глубоко в землю. Вроде бы они сажают правильно, оно у них сначала над уровнем поверхности земли, а в процессе полива, когда мы саженец поливаем, а нам надо полить примерно, хорошо полить, около 2-3 ведер воды при посадке, то у нас что происходит? У нас саженец уходит в землю на 10 сантиметров примерно. Вот в этом случае у меня, вот видите, довольно-таки относительно правильно посаженная яблоня.
Ну, хотя можно было бы еще немножко это место поднять. Но если вот это место заглублено очень глубоко, то, конечно же, яблоне будет некомфортно. Это достаточно плохо. Как избежать ошибки, характерные при посадке, связанные с заглублением? Первый вариант – это когда мы сажаем саженец, мы сразу его должны фиксировать деревянным колышком. Сразу же при посадке, тут же. В этом случае он просто не опустится глубоко вниз, в землю. Второй вариант – это когда мы сажаем и немножко его сажаем повыше, сантиметров на 5, на 7, можно даже на 8. В этом случае, после того, как земля утрамбуется после полива, соответственно, саженец у нас примет то положение, которое необходимо принять. Имеется в виду местоположение корневой шейки и место прививки. Вот обратите на это особое внимание. Это очень такая особенность, и которая будет влиять на урожай плодов клоновидной яблони в последующие годы. Итак, переходим к пятому пункту. Влияют ли погодные условия, там, где мы проживаем, на условия выращивания клоновидной яблони? Да, влияют. В южном регионе клоновидные яблони расти намного комфортнее, чем, допустим, в средней полосе. Холодная зима, а также возвратные заморозки весной, конечно же, отрицательно влияют на рост клоновидной яблони. Это в первую очередь связано с тем, что вымерзает верхушечная почка. В этих случаях клоновидная яблоня может погибнуть. Ну и как второй вариант, в случае подмерзания верхушечной почки у нас пойдут много вертикальных побегов, из которых мы должны будем отобрать самый сильный, обычно это самый длинный побег, и сделать его центральным побегом. Но в таком случае уже клоновидная яблоня, классической клоновидной, ее трудно будет назвать после того, как у нее подмерзла верхушечная почка. Следующий, шестой пункт, также тесно связан с погодными условиями. В нем я вам расскажу о действии солнечного света на рост клоновидной яблони. Астраханская область – это шикарное место для выращивания многих плодовых деревьев. К ним относится и клоновидная яблоня, так как в Астраханской области очень много солнечного света и тепла, то, что нравится именно клоновидной яблоне. Сейчас я на примере клоновидных яблонь из своего сада постараюсь вам это показать. Это центральная часть моего сада, пусть небольшого, но очень уютного. Солнце здесь всегда в избытке, что очень положительно сказывается на росте клоновидных яблонь в частности. А вот сейчас мы пройдем в то место, где солнца очень мало, соответственно, там, несмотря на то, что клоновидная яблоня очень хорошо растет, но плодов у нее практически нет. Вот я перешел в другое место в своем саду. Здесь солнца, как видите, нету. После 2 часов дня его здесь практически не бывает. Это теневая часть. Вот клоновидная яблоня. Казалось бы, она, смотрите, какая огромная. Даже выше той клоновидной яблони. Та же самая трехлетка, но на ней нет ни одного плода. Да, на следующий год завязывается много плодовых образований, но вот в этом году нет ни одного плода. Вот еще одна трехлетка. В этом году она дала 2 яблока. Конечно же, это немного для такой внушительной яблони. Конечно же, сказывается отсутствие солнечного света. Вот в этом месте, видите, сколько растет здесь яблонь, груш. Здесь они испытывают недостаток солнечного света. Это к вопросу о том, что солнечный свет клоновидным яблоням просто необходим, жизненно необходим. У нас в Астрахани очень много солнечного света и тепла, можно даже сказать чересчур много, что, конечно же, положительно сказывается на росте клоновидной яблони. Итак, мы посадили клоновидную яблоню, и теперь необходимо обеспечить ей надлежащий уход. Уход заключается в обрезке, обработке, поливе и подкормке. Итак, давайте сразу перейдем к первому пункту ухода за клоновидной яблоней – это обрезка. Обрезка для клоновидной яблони – это все. То есть это самый главный пункт из всех 4, которые я перечислил. Мы должны вовремя избавляться от боковых веток. Вот вы видите, боковых веток нету, идет ствол. Ну, плоды в этом году были на верхушке, вот, а на следующий год вот все плодовые образования, все плодушки, и прямо указывает на то, что следующий год будет хорошим для этой клоновидной яблони, и у нее яблоки будут располагаться непосредственно на стволе.
что было бы, если бы мы вовремя не произвели обрезку весной и, соответственно, пинцировку летом. У нас просто бы выросли боковые ветки, которые бы затеняли ствол с яблоками будущими и препятствовали бы попаданию солнечного света, как раз об этом я вам говорил ранее, вот на этот самый ствол и на яблоки. Поэтому обрезка – это очень важный элемент по уходу за клоновидной яблоней. Мы должны вовремя производить весеннюю, летнюю обрезки. Ну, кто производит осеннюю обрезки, тоже может обрезать клоновидную яблоню осенью. Я обрезаю весной и произвожу зеленые операции летом. Это пинцировка или прищипывание побегов, а также выламывание побегов. Очень много видео, которые я снял в этом году, можете посмотреть на моем канале. Теперь давайте коснемся вопроса полива. Полив в первый год после посадки должен быть чаще, чем в последующие годы, когда дерево становится старше. Имейте это в виду. По мере того, как дерево растет, соответственно, оно нуждается в меньших количествах поливов. При поливе обращайте внимание на то, что у клоновидной яблони корни располагаются близко к поверхности земли. Также особенность полива: с возрастом дерева корни уходят все глубже в землю, и необходимо поливать деревья чуть дольше. Соответственно, необходимо осуществлять глубокий полив. Теперь насчет подкормки. В первый год после посадки подкармливать дерево слишком много и часто не надо. Первый год сила дерева должна уходить на рост корневой массы. Необходимо, чтобы дерево укоренилось, а вот уже в последующие годы можно подкармливать деревья по полной программе. Подкормка клоновидной яблони должна быть сбалансированной. Должны присутствовать и азот, и калий, и фосфор. Но азот должен быть преимущественно весной и в первую половину лета, во вторую половину лета и осенью калий и фосфор. Я подкармливаю свои клоновидные яблони комплексным удобрением Фертика весна-лето. Ну а с середины августа и осенью я подкармливаю их калием и фосфором. Подкормку клоновидной яблони я стараюсь разделить на весь вегетационный период. Примерно 3 раза я подкармливаю по 1,5-2 столовые ложки, как фертики, так и отдельно калия и фосфора. Ну а 4-я подкормка может быть осуществлена во время проведения влагозарядного полива поздней осенью. Кстати, проведение влагозарядного осеннего полива очень хорошо сказывается на нашем будущем урожае плодов. Имейте это в виду. В прошлом году я провел влагозарядный полив всего сада. Это очень существенно отразилось на богатом урожае как абрикоса, так и вишни, сливы и яблони. Ну теперь плавно переходим к вопросам обработки клоновидной яблони. В идеале клоновидная яблоня должна обрабатываться 5 раз. 2 раза весной, 2 раза летом и 1 раз осенью. Останавливаться на особенностях обработки я не буду, потому что это тема отдельного видео, она очень обширна. Скажу лишь то, что желательно совмещать как инсектицид, так и фунгицид вместе, не по отдельности. Обычно я совмещаю скор с децисом, хорус с актарой или скор с валиамом флекси и так далее. В этом году я провел около 2 обработок. В принципе, клоновидные яблони очень даже неплохо отреагировали на обработку, и каких-то существенных болезней и вредителей на клоновидных яблонях не было. Здесь хотел бы немного коснуться особенностей обработки плодовых деревьев. В то время, когда у нас зацветает клоновидная яблоня, другие плодовые деревья уже отцвели, и мы производим их обработку. Ни в коем случае не допускайте наличия и факт обработки, если у нас поблизости цветет клоновидная яблоня. В противном случае пчелы просто не прилетят на яблоню, и мы останемся без урожая. Здесь необходимо решать вопрос очень гибко. Именно в этом и заключается проблема небольшого сада, в котором, как в моем саду, много плодовых клоновидных деревьев, и они растут на небольшом расстоянии друг от друга. И к вопросу обработки надо подходить очень серьезно. Много коснусь вопроса нормирования яблони урожаем. Мы должны тщательно следить за тем, чтобы количество завязей, цветков, плодов не превышало тех нормальных и разумных возможностей клоновидной яблони по годам. Это означает то, что в первый год после посадки все цветки надо безжалостно оборвать. Но в последующие годы необходимо придерживаться золотого правила. На одном соцветии не должно оставаться более 2 плодов, а в некоторых случаях и 1 плод, если соцветий очень много. Ну давайте теперь немного поговорим об особенностях формирования и плодоношения клоновидной яблони. Как вы поняли, клоновидная яблоня формируется вот как один центральный проводник. Это классический вариант пирамидальной формы. И на стволе располагаются яблоки. Боковые ветки у нас отсутствуют, как вы видите.
Соответственно, у нас вся сила дерева уходит на центральный ствол, центральный проводник и на наш будущий урожай, или урожай, который уже присутствует на дереве. Яблоки могут быть везде. Вот в этом году они на верхушке. Много яблок уже упало. Конечно же, я не могу показать вам всю красоту, которая была пару недель назад. Здесь было много яблок. Но, видите, время не щадит плоды, они падают от ветра. Сегодня все-таки у нас 6 сентября 2020 года. Вчера ночью был сильный ветер. Вот очередные 2 плода вчера упали с этого дерева. Вот посмотрите, какие крупные плоды. Ну, продолжаю свою мысль. То, что у нас боковых веток нету, яблоки у нас на стволе, это и есть признак клоновидной яблони колонной. Классический вариант пирамидальной формы. Ну и опять же, тесная связь с обрезкой. Обязательно должна осуществляться обрезка в течение вегетационного периода, весной и летом. Ну, кто хочет, то осенью. Но об этом мы уже говорили. Ну и совсем коротко, вот яблоки у нас располагаются на стволе, раз уж мы полностью сегодня завели речь о клоновидной яблоне. Вот ствол, на нем плодушки, соответственно, на будущий год это будет уже плоды. Ну и обращайте внимание на то, чтобы шел один центральный проводник, ни в коем случае не 2, не 3. То есть он должен быть один, как в этом случае. Ну и в самом конце хотел бы вам сказать о плюсах выращивания клоновидной яблони. Во-первых, не требуется много места. Вы можете посадить на ограниченном участке очень много клоновидных яблонь. Например, так как у меня в саду. Площадь моего сада всего 1 сотка, но у меня посажено около 50 плодовых деревьев, среди них 17 яблонь, из них 12 клоновидные. Итак, в сегодняшнем видео я постарался вам очень подробно рассказать о том, как правильно вырастить клоновидную яблоню и достичь богатого урожая плодов. Надеюсь, вам понравилось это видео. Подписывайтесь на мой канал, впереди вас ждет много интересного и полезного. На этом с вами прощаюсь. Всего вам доброго и до новых встреч. С уважением, ваш Ренат. Богатых вам урожаев, сажайте клоновидные яблони, и они обязательно порадуют вас богатым урожаем.